Здравствуйте, дамы и господа. Усаживайтесь поудобнее. Вот. Сегодня у нас знаменательный день. Мы едем на море. Да, ну так совпало, да, то, что все президенты, точнее все номинанты в президенты школы находятся здесь. Да, поприветствуем их всех. Все их знаете на лицо. Да, все вы их знаете на лицо. Вот, и, собственно, мы сейчас, да, в рамках программы можем послушать краткое содержание их программы. Шалданов Андрей! Давай, ребят, ну что, ну пожалуйста. Готов еще. Встань, подумай. Я приветствую учеников Русской Академии, которые сегодня поехали с нами на море. Сейчас я вам объясню, по какой причине я решил стать кандидатом в президенты. На самом деле у меня было большое количество причин, по которым я стал кандидатом в президенты школы. Одним из таких было улучшение школы в хорошее русло. Ну, в общем-то, у меня есть пара-тройка идей, которых я вам озвучу, но чуть позже, через несколько дней. Продолжение 29 сентября. Есть еще вопросы? Есть вопросы. Задавайте вопросы. Следующие у нас, они сидят рядом. Вот она. Это у нас единственная девочка, представитель женской аудитории школы. Это... Это нам Евгения. Пожалуйста, похлопаем. А почему вы решили баллотироваться? Почему я решила? Меня заставили. Кто вас заставил? Пойдет так Евгений. Да. Значит, и в моей программе тоже будет загадка, да? Именно. Будет ли у нас такой план? Это конец. Здравствуйте. Разбуди. Здравствуйте. А почему вы решили баллотироваться? Я решил баллотироваться в президенты, так как нас заставили. Было поставлено условие, что с каждого класса должен быть выдвинут кандидат. Из нашего класса никто не хотел, поэтому вышел я. Я решил баллотироваться в президент, потому что хочу улучшить школьную жизнь. Все, ты представитель. Все заметили. Да, он выпускной класс в этом году поступил. Вот. Так что, я думаю, похлопаем и даем ему слово. Ну, сказать то, что меня заставили ничего не сказать, я, конечно, сам этого захотел. Конечно, хотелось бы, чтобы все дети участвовали в всяких разных конкурсах. Продолжение следует.
рассказывай. Берем интервью. У нас тут Вениамин. Здравствуйте. Как ваши дела? Как вам поездка, понравилась? Всё. Так, здравствуйте. Вот берем интервью. Вот у Андрея. Понравилась поездка? Какое... Успешная? Ага. Да. Из минусов я могу отметить, что у меня уши заложило, а так. Какой самый запоминающий момент произошел за это Когда поездку? я плавал, а меня волна побила. Слушайте. Вот. Как вам поездка? Говорите в микрофон. Замечательно. Какой самый запоминающий момент из поездки? Пешком в город. Пешком в город выходили? А что там делали? В магазин пошли? И как он не был закрытый? Нет, там Круглосуточный? Ясно. Как вам поездка? Все понравилось? Что не понравилось? Я в море сел сзади, я боюсь копчика. Печально. А какой самый запоминающийся момент? Ну, желательно положительный. Я хотел утопить Даню. А вы что скажете в свое оправдание? Ничего не могу сказать. Я недоволен. Чемпионат мира по УНО. Как она так выиграла? Нечестно. Ну, видишь, ничего, 2 семерки нельзя. Хорошо, давайте берем интервью у вас. Здрасте. Вот это микрофон. Микрофон говорит. Да, не, я так поставлю просто и все. Вы вообще можете говорить, можете нет. Как вам положительная поездка или отрицательная поездка? Что понравилось больше всего? Купаться на море, а был какой-то один очень положительный момент? Положительный. То есть ты запомнишь. Через лет 15 ты вспомнишь, скажешь, вот было классно. Хорошо. Здравствуйте. Вот микрофон, говорите. Как вам поездка? Что положительного было в этой поездке? Да. Для тебя. Для тебя, для тебя. Мне понравилось встречать случаи. Как? Микрофон не трогать? Хорошо. Так, дубль 2. Здравствуйте. Вот микрофон. Как вас зовут? Тебе понравилась поездка? Какие положительные моменты? Волны? А что тебе еще понравилось? С пистолета понравилось стрелять? Всех застрелил. А ты У нас тут проходит турнир по доте. по доте турнир? LGD проиграет, короче. Вы ставки ставите? Да. Я почти уверен. Нельзя вам ставки ставить, вы еще несовершеннолетний. А мы на интерес. На интерес. Ну смотри. На банан. Банан? О, у вас банан? В смысле, здрасте, я ее спрашиваю. Говорите в микрофон, пожалуйста. Вот, как вам поездка? Нормально. Что делали? Хорошо. Чем занимались? Я кушала. Положительные моменты какие-нибудь были? Я жива. И сразу отсылка такая. Оп. Как вас зовут? Максимилиан? Восток. Ну, в западе был, потом восток, потом на севере. Какая замечательная поездка. Согласись? Наилучшее. Найс.
Как настроение? У них есть параша. Понравилась поездка? Какие запоминающие моменты? Я поплыл. Кто-нибудь это поймет. Леня все уплыл. Олег, рассказывай, как ты? Нормально все? Все, скрылся. Где Олег? Где Олег? Так, дубль 2, второй вопрос. Какие позитивные были воспоминания? Что запомнится? Позитивное, хорошее, доброе, веселое. Море, да, очень хорошее море. Весело. Все смеются. Классно. Все. It's that nigga to be IG.